своей этой такой пещеры раздолбленной. На улице жара невыносимая, прям просто невыносимая жара стоит. Ух, хотя сегодня вот небольшой ветерочек такой веет. Ну, что-то там обещают к выходным вроде бы дождик. А нам надо работать, надо работать. Сейчас буду убирать порог ножовкой ручной. Не знаю, там, наверное, гвозди вот так вонзены оттуда сбоку в этот порог. Или снизу дверь в коробку. Или в коробку оттуда снизу забиты, или с коробки в порог. Если снизу, мне повезло. Если в порог, ножовку придется перетачивать. Ну все, поехали. Как здесь и не было. Все на глине делать. Все делали на глине. Вот смотрите, есть профиль, да? CD-шка, SD. Мне надо сделать маяки, чтобы по ним стягивать стяжку. Как я их буду делать? Я вот профиль закладу в профиль внутрь. Вот так. Вот, если его туда заложить, это получается довольно-таки прочная и жесткая конструкция. Вот, видите? На ребро так вообще бомба. Но на ребро это мне будет высоковато слишком. Вот, я его буду вот так плашмя. Потом его здесь будет конус. Его будет легче вытянуть, чем на ребро. Понимаете, о чем я? Вот, здесь получается конус, он расширен. И я высоту себе выставлю, какую мне надо. И его потом легче будет оттуда выдернуть, потому что он под конус. А потом тут та канавка, что останется после него, я его просто затяну. Все. Так. Значит что? Значит пробуем сгребать. Сейчас тачку загоню сюда и будем работать. Вот пол глиняный был какой-то, как бетонная стяжка. О, смотрите, не угрызть. Все, а дальше можно копать и копать. А? Не знаю, чем мне помочь, чему треба помочь.
Все. Все. Вот так. Ну, с этим закончили. Слава Богу. Потом я полью водой чуть-чуть так вот. С лейки. И утрамбую такой трамбачкой. Надо сделать трамбачку такую и утрамбовать. Тоже подровнять. Более-менее, чтобы не было вот таких. Сделал такую трамбовку. 12 миллиметров лист металла, арматура 32 и трубу приварил. Ну так, килограмм 20, наверное. Побахал им, разомялся чуть-чуть. Вот, что, ну все, на сегодня хватит, уже почти 12 часов ночи. Вот чем частный дом выигрывает перед квартирами, это то, что ты можешь делать все, что хочешь. Хоть ночью, хоть утром, хоть днем, когда хочешь. Никто тебе не скажет, что тин-тин-тин по батарее, мешаешь спать. Если бы такой трамбовкой бабахнул сверху, так сразу бы и там шпаклевки облетели внизу. А тут что хочешь, что делаешь. Я вот так полил это все. И думаю, может скопать, что-то посадить, какие-то помидорчики. Или еще что-то. Фитолампы повесить здесь можно, оранжерею сделать. Круто. Шучу я, конечно. Ладно. Идти мыться и ложиться спать. Завтра будет день. Даст Бог день, даст Бог пищу, и даст Бог силы, будем работать. С утра смотаюсь, куплю трубы алебастер. И все, и будем дальше. Буду дальше снимать. Вот они, героиновые трубы. Правда, трубы качественные, Чехия, Вовин, Экопласт.
Базальт плюс, хорошие трубы. Ну, героиновые. По цене героина трубы. Я в шоке. Так. Сейчас там разрежу. Пропаяю трубы, выведу наружу. Потому что я думал, ребята, трубы кинуть поверху пенопласта. Но потом меня осенила мысль, что это ж с котла будет идти вода, это не теплый пол. И может плитка лопнуть. Хотя они будут в изоляции, но я что-то той изоляции сильно не доверяю. А плитка лопнет, то мне потом будет намного обиднее, чем они будут там под низом. Ну, вон с теплотрассы здесь выходят, идут оттуда с кухни. Ну, я сейчас 2 тройника там, их по земле пущу вот туда прям, вот так как стоят, и чуть вот там дальше пробью стенку. Есть перфоратор, это на случай камня, а вот такой старый дедовский способ, такой шлямбур, труба. Напилены зубья и развернуты чуть. Бьет дыру даже в кирпиче аж бегом. Стук-стук провернул, стук-стук, стук-стук провернул. И все, и высыпал. И аккуратная, красивая дырочка получается. Ну, в камне надо перфоратором. Жара невыносимая на улице. 37,1 в тени на электронном термометре. 37,1. Обещают сегодня, что пятница, на послезавтра обещают дождь. Дождя уже надо, ой как надо. Дал бы Бог дождик, а то все такое, ну еще не горит, но уже будет подгорать. Ух, пошла моя кава. Ветер, ветер, ты могуч. Что ж ты сделал? Ще й самий новий. Так, вот отрезал я трубу, там где мне надо. И как узнать, сколько еще здесь на тройник не отрезать? Ну вот там внутри есть борт стопа. Ну приблизительно вот на такую, где-то сантиметра 3. Вот где-то приблизительно вот так. Надо убрать еще кусок трубы. Вот приблизительно вот такой кусок. Там что чуть-чуть на косяк, это все ерунда. Это все мелочь. Ну вот приблизительно вот так. Так, что нам главное? Нам главное, чтобы в трубах не было воды. Поэтому по максимуму ее сливаем всю. О, здесь еще чуть есть. Воду мы слили. Теперь надо повытирать, чтобы все было сухо. И главное, чтобы здесь не было пыли. Вот что главное. Сейчас я еще чуток подожду, чтобы она просохла. Берем паяльник, ставим соответственно
насадку, какую нам надо. Хорошенечко ее зажимаем, чтобы был максимальный контакт, чтобы она грела хорошо. Ну и, конечно, в розетку его. Куда же его еще? Трубу вытираем. Чтобы хорошенько вытереть, используем туалетную бумагу. Паяльник раскочегарился. Теперь будем нагревать. Аналогично еще одну паяем. Смотрим, пока горячие, чтобы они нам стали так, как нам надо. А то потом может быть засада. Пускай. Не тримав ні одну. Поки що ні. Главное теперь не дернуть, потому что оно еще не застыло. Надо держать, пока не остынет. Ну все, вроде нормально. Так, еще одну. Ну вот буртик появился, и все, можно убирать. Тримай. Опа. Ну капелька там кап, та то дурница, что она там кап. Ну все, тройники подпаяли. Так, 2 трубы готово. Вот сюда. Но мне одну надо чуть длиннее. Одну чуть короче. Вот так. Ну ничего, я эту обрежу. Я не буду добавлять муфты. Лишние соединения — это сопротивление. Теперь надо нам одеть изоляцию. Чтобы не разрезать ее потом, ее можем одеть. Вот эту заглушку надо туда закрутить, и чтобы ее закрутить, ее надо запаковать. Паковать рекомендую всем не фум лентой, не тот такой, как изолента, а вот
такой вещью. Пакля. И паста. Берем тоненькую паклю. Заматываем по ходу резьбы. Вот так, немного. Ну, где-то вот так, аккуратненько, так, чтобы она... Вот. Есть такая паста. Юнипак. Наносим чуток пасты, тоже немного. Ну, я всегда руками. И такой пирожок закручиваем по резьбе. Все. Отлично. И так со следующей заглушкой. Трубы проложил. Вот здесь еще чуть подрыл их, втопил немножко, чтобы он был ниже вот стяжки, чтобы сверху цемент залить. Все, там запенено. Тут тоже с пенки изоляцию сделал. А здесь вот выход труб будет. Сюда, вернее, будет вход и выход с котельни этой. 3. Это получится 15 песка. Дадим 10. Крепче будет. Итак, делаем 2 следующих. Или сколько надо маяков. О, отлично. Первый блин вообще всегда по-моему, ребят. Вот это сразу. Как здесь и было. Там был за слишком тугой раствор. Здесь чуть более-менее жидкий такой. И классно оно все село. Вот. Село и сразу его притянуло. Маленький перекус. Наплюю здесь семена, может зайдут. Арбуз, ребята, не свой, к сожалению. Арбуз покупной. Херсонский. Маяки готовы. Вот как здесь. Вот как здесь. И вот так.
И вот так. И вот этот. Вот. Ну, короче, выставил. Выставил. Теперь нормально бы залить стяжку. Красивенько так. Это черновая будет стяжка. Вот я буду здесь еще подсыпать. Здесь я слишком много уж собрал. Подсыплю где-то вот на такой уровень. Где-то вот так, как здесь. Чтобы где-то 3 сантиметра, 3,5, там 4 даже, было черновой стяжки. Здесь, если бы не подсыпать, будет 7. А вот так как здесь я хочу, будет 4 сантиметра. Вот. Сам профиль тройка 3 сантиметра. Ну а это еще сантиметр. Вот 4 сантиметра будет в сам раз. Вот, как-то так. 4-4,5 будет в самый раз. Но это будет уже в следующем видео. Потому что идут выходные. Надо когда-то и отдохнуть. Через выходные вот эти маяки укрепятся сильно. И потом мы будем заливать стяжку. Сделал как умел. Не судите строго, с нарушением всех инструкций, всех технологий. Ну, может кто-то тоже так же само сделает себе. Может кому-то пригодится. Подписываемся на канал, ставим пальчики обязательно вверх, нажимаем лайк, нажимаем колокольчик, чтобы быть в курсе всех новых роликов, которые выходят. И незамедлительно вам придет оповещение. До скорых встреч. Всем пока, всем удачи. Ждите новые видео.